вы еще не знаете, я взяла малышку, маленькую кошечку, сфинкса. Тоже донской сфинкс, девочку только. Пока она уснула, я покормила ее. И вот с вами села макияжик сделать по-быстренькому. Спит она где-то часик, может быть. Будет сейчас опять просить. Я ей делаю смеську специально. Она маленькая еще совсем. Люди отдали ее, и мне приходится прямо ее выкармливать. Не знаю, я надеюсь, что я ее выхожу. Делаю ей массаж небольшой животика, чтобы она какала. 3 дня она не какала, потом, когда стала, я ей немножко массажировать, покакала. Видео вам скидываю в Телеграм. Подписывайтесь на мой Телеграм, там я буду выкладывать для вас разные видео с этой прекрасной, чудесной кошечкой. Имя не знаю, мы хотели ее Бусинка назвать, но что-то она, имя ее как-то не приживается, не подходит имя это Бусинка. Не знаю, может быть, как-нибудь еще назвать красиво. Я сонная. Мы с ней спим. В общем, спит она по чуть-чуть, ночью встает несколько раз. Ну, в общем, ребеночек. Она очень миленькая, очень такая красивая девочка. Такая хорошенькая. Кушает она хорошо, аппетит у нее хороший. Суперский. Вот. Марсика, я с мужем, мы не хотим кастрировать. Ну что, у него такой характер хороший, Марсюлечки, он такой добрый, он весь зацелованный, весь облюбленный. Девочка эта тоже будет облюбленная, я прям пылинки с нее сдуваю, я даже не могу макияж сделать, я не успеваю ни маникюр сделать, я ничего не могу, я дома не могу, я постоянно с ней. Она чуть уйдешь с поля зрения ее, и она начинает пищать. Вот видит меня, еще успокаивается, там сама с собой может как-то там сидеть, играть. Вот, а так все, дела, никаких дел. Уже второй день заказываем готовую еду на дом. Вы не представляете. А вчера я кушала одной рукой.
мы заказали роллы. Может быть, сниму мукбанг. Ну как мукбанг, не мукбанг, а короткий видео-шортс. И приготовила эти перцы. Сели мы перцы кушать. А я одной рукой, она мяукала, не давала, чтобы лизнее. Я ее в пледик одной рукой с ней сижу, бутылочку ей. А у меня в телеграм-канале есть видео, кружочек, как я кормлю ее. Вот. И, в общем, у нас появился ребенок веселый, классный, шебутной. Играем с ней. Скоро дети приедут из деревни. Брала я ее в Балашихе, ездила в Балашиху. Приобретала ее в Балашихе. У меня Марсик, он донской сфинкс. И девочку я взяла тоже донской сфинкс. Так, сейчас бровки сделаем. Сейчас еще хочу жвачку. Вот, мои хорошие. Минутка, пока она спит. Я хоть подкрашу сейчас. Дела. Пойду сделаю. В магазин надо за продуктами. Вот, и дела какими надо поделать, пока она спит. Я хочу сделать итинг мела на бусте. Я не знаю, успею я сегодня сделать, мои дорогие. Кто на бусте? Подписчики мои любимые. Я постараюсь сделать, не знаю, сегодня, может, завтра. Вы у меня просили АСМР мел. Я купила на Валбере сегодня. Заказала. И буду делать для вас. Да, для вас, мои любимые. Вот такую вот красивую палитру я купила в Фаберлике. Заказала жидкий
внешность, там еще что-то, мои зубы, там еще что-то начинают говорить, что ну да, у меня зубы вставные. Они уже плохие. Да, их надо уже менять. Будет возможность, поменяю. Я спрашивала 200 тысяч. 100 тысяч верхняя стоит, 100 тысяч нижняя, это минимум. Да. Красивый оттенок вообще. И вот начинают сюсюкать там. Ну ладно, мы просто сюсюкали. Но когда начинают затрагивать мою семью, там еще что-то, я удаляю и буду удалять. И все. Блокировать буду. Потому что канал растет, такого раньше не было. Канал, видимо, растет. И вот добавляются такие люди противные, знаете, вот такие бывают люди, у которых в жизни хреново. И вот они пытаются это и на вас, мои хорошие, пишут вам. Ладно, отвечают вам на комментарии, пишут вам всякую фигню. Я, главное, ладно бы мне писали, пишут там вам в комментариях тоже всякую ерунду, там вот эти вот склоки. Поэтому блокирую. И вот все равно такая-сякая, и все равно сидят на моем канале. Сидят на моем канале и смотрят. Если кому-то не нравится, можете смотреть развивающие культурные каналы. А у меня звуки чавканья. Потому что я сама такие люблю видео с жвачками. Прям обожаю. И если кому-то не нравится, может пролистнуть и все. Вот. А люди добрые пишут пожелания хорошие, но видно сразу у человека в душе живет добро, любовь, счастье. Вот именно сам человек живет в окружении добра и счастья. Вот я тоже другим, например, не могу кому-то. Я если кого-то смотрю, если мне кто-то не нравится, я пролистываю. Но чтобы писать какие-то гадости, это такого я даже не могу себе представить, зачем это нужно. Поэтому кому не нравится, зачем вы себе только делаете нервы. Да, это просто, знаете, просто так говорят, что не нравится, а не нравилось бы, то бы и не сидели правильно на канале. Кому не нравится канал, давно уже ушли с моего канала на другие каналы. Все. А эти сидят, я прям пачками, они создают новые аккаунты. Охота ж вам сим-карты покупать новые. Я не знаю. По 50 штук аккаунтов посоздали и пишут. Ну вообще не могу. Такой красивый оттенок. Супер. Суперский вообще. Красота. Реснички еще накрасим.
раздавать котяток. Ну вот. Реснички. Помадка. Моя любимая. Да. Мне нравится такой оттенок. А, пожалуйста, не надо только мне опять писать, что вам этот оттенок не подходит. А мне нравится все. Нежный, красивый цвет. Надо себя баловать любыми оттенками, даже не прям вот немножечко. Вот столечек прям возьму еще чуть-чуть, все. Девочки, а вот кому идет такой оттенок, можете себе взять. Вот я могу оставить ссылку в описании к этому видео на эту помаду. Заказывайте. Спасибо всем, кто подписывается, регистрируется ко мне в Фаберлик в команду. Еще хочу напомнить, что в Фаберлике мы не продаем продукцию. В Фаберлике можно без продаж начать зарабатывать. Присоединяйтесь в мою команду по ссылочке в описании. Тоже оставлю регистрацию. Вот кому такой оттенок подойдет, можете себе взять. Мне-то он не подходит. А себе можете взять, да? Если кому-то подойдет, регистрируйтесь. У вас скидки будут на весь ассортимент от 20%. 20-26%. 20%, если от заказ будет там от 1000 рублей, да, 26%. Если заказ будет на большую сумму, там, вот, можете взять. Классно. Сейчас еще чуть румяной пройдусь. Мою малышечку сейчас пойду. Сейчас пищит. Пойду ее сейчас покормлю еще с миськами. Да по делам надо будет. Она наедается и опять засыпает. Маленькая такая. Какие лапки у нее. Я буду ее так же, как и Марсика, приучать к постриганию коготков. Вот Поню. Поню я не могу сейчас взять просто так, потому что он с детства не приученный к постриганию коготков. Он меня может просто-напросто цапнуть. Марсик у меня приученный с самого детства. Вот. Я буду эту тоже приучать, девочку. Обязательно. У нее же коготки такие. Еще не постригала. Еще пока боюсь, мала. Кладку не приучена. Буду тоже кладку ее приучать. У меня Марсик никогда не гадил. Никогда. Поня иногда, знаете, может промахнуться. А Марсик это самое чистое животное на свете. Просто вот чистоплотный, я не знаю. Ой, какие же сфинксы классные. Я не понимаю, почему их люди вот, знаете, не любят, недолюбливают. Они как, мне кажется, они умнее. Они умнее даже собак, наверное. Они очень умные. Посмотрите. Какой-то классный котик. Замечательный. Хороший. Такой сделала макияжик. С вами поболтала немножко. Давай подписчикам.
Пойдем сейчас кормить малышку. Пойдем. Марсик пока на нее шипит. Немножко. Первый день сильно шипел, второй день меньше. Старается ее укусить. Поэтому прячу как могу от Марсика ее. Прям хочет сильно укусить. Даже, мне кажется, может ей нанести какие-то повреждения. Поэтому пока не буду. Чему хвалюсь? Она в переносочке спит. Я ее закрываю, чтобы Марсик ее не обидел. Она маленькая. Моя любимая такой. Пусть мой, какое счастье.